ты вечером, патриции, собрались у Капитолия новостями поделиться и выпить малость алкоголия. Не вести ж бесед тверезыми, Марк Патриций не мытарился, пил нектар большими дозами и ужасно нехтарился. И под древней, под кулонною он исторг из уст проклятия. Ох, говорите, с почтенною матреною разойдусь я скоро, братья. Она спуталась с поэтами, помешался на театрах, так и шастает с билетами на приезжих гладиаторов. Я кричить от бескультурия скоро стану истеричкою, в общем, злобствует как фурия, поощряемой сестричкою. Только цыкают и шикают, ох, налейте снова мне двойных, мне шрапы в лицо хихикают, на войну бы мне, да нет войны. Я нарушу все традиции, мне не справиться с обоими, опускаюсь я, патриции, дую хорькою с плебеями. Я ей дом оставлю в Персии, пусть берет сестру Мьерочку, а на отцовские сестерцы я заведу себе Етерочку. У Етер хотя все явственней, но они не обезумели. У Етеры пусть безнравственней, зато родственники умерли. Там сумею исцелиться я, из запоя скоро выйду я. И пошли домой, патриции, Марку пьяному завидую я.